Мы уже довольно давно занимаемся исследованием украинской популяции по разным признакам, начиная от вопросов там, старения, там, качества кожи, там, здоровья, всяких нервных заболеваний, и заканчивая очень базовыми, всем интересными характеристиками, такими как питание, виды спорта, которые подходят человеку и так далее. У красоты, у привлекательности женщины, конечно, есть очень много составляющих. И это начинает с внешности, по которой начинаются кастинги, да, и заканчивая характером, интеллектом, скорее всего, умением себя подать и так далее. И во всех этих характеристиках есть генетическая составляющая. То, что точно мы будем исследовать, это типы питания девушек, которые им подходят, потому что девушки, которые измождают себя диетами, они ну, никому не интересны. Это неестественно, это нездоровая красота, и такие девушки, скорее всего не попадут на конкурс. Да? Э, девушки, которые правильно нашли свой спорт, свою там спортивные нагрузки, которые правильно развили свое тело и фигура, которых выглядит естественно, mm -hmm. женственно и здорово. Да? Э, девушки, которые имеют там определенные модельные характеристики, которые классические, да, модельные, там какой-то рост наверняка, там черты лица, это уже, наверное, к девушкам больше, к моим факторы. коллегам, да, такая специфика должна быть и конечно это характер потому что там строптивость какая-то интерес к новым впечатлениям новым приключениям это тоже на нервном уровне заложено то есть есть сигнальные молекулы которые работают в мозге и в зависимости от того как устроен мозг каждого человека они по-разному есть и динамика работы мозга и то что человек ищет для себя кто-то ищет покой кто-то ищет приключения да там девушка который ищет приключения, она будет искать возможности заниматься собой, развиваться, и, скорее всего, будет более успешной да, в любом направлении, в том числе и на конкурсах красоты.